Друзья, ну а мы продолжаем работать. Привезли нам запчасти на сажалку, в этой коробке 100К. Цены растут на все, ну а продукция дешевеет. Готовим Роу 6 к развозу удобрений по полям. За зиму колеса все спустило, надо подкачать. Газончики запустили, готовим их тоже к выезду. Разводить будем на новом прицепе и на Роу 6. Возим на поле удобрения, а там уже будем раскидывать румом и грузить погрузчиком. Ехала к нам долгожданная обнова, сейчас ждем кран, чтобы разгрузить. Друзья, выехал протестить обновку, скоро будет ролик. Удобрение у нас загружено, завтра можно ехать раскидывать.